ровно стало гореть. Потянуло, да? И пламя ровное. Главное без давления большого воздуха. Нет, и вот тут небольшим количеством все-таки нагрелись стенки. Стенки нагрелись уже, и видите, они тоже уже греют, и снаружи уже огонь тоже начался. Ну, опять же, там же металл, металл подогревается лучше. Ну, нет, в основном, конечно, что верх нагрелся, это верхний свод нагрелся, горнило, и излучает тепло. Ну, коту очень интересно, тепленько и живенько. Да? Кот, ты видеозвезда, я тебя на видео снял.